красивой клетке ласточка жила. Она свободы никогда не знала. И к небесам на крыльях не летала. И песни петь в неволе не могла. А в клетке были зерна и вода. Блестел узор из прутьев позолоты. Но птица тосковала о полете. Для этого Господь ей крылья дал. И не хотелось птице есть и пить. Ее манило небо голубое. И ласточка о клетку билась больно. Уж лучше умереть, чем в рабстве жить. Однажды чья-то добрая рука коснулась клетки золоченой дверцы. Ах, как забилось другу птицы сердце! Вмиг и она взлетела к небесам. Легко летела птица к небесам, все выше, подымаясь дерзновенно. Какое счастье вырваться из плена! Какое счастье птицей быть живой! То золотое рабство знаю я, и клетку ту. И с птицей я знакома, дом этой птицы и моим был домом, а птицей была душа моя. Она томилась долго заперти, но слышала, что жить на воле можно, и жаждала душа в мечтах тревожных желанную свободу обрести. Но кто бы душу мне освободил, чтобы легко и пелось, и дышалось, чтоб не давила бренных лет усталость, чтоб каждый день мне радость приносил. Живая Иисуса благодать к замку на клетке прикоснулась, и мигом моя клетка распахнулась. Господь мне во Христе спасение дал. Я с болью вспоминаю жизнь в плену, когда я вижу, словно птицу в узах, страдающую душу без Иисуса. Господь, освободи еще одну. И не твоя ли, о мой друг, душа томится за узором золоченым? Ты ныне можешь стать освобожденным и со Христом свободой дышать. Свободе этой жизни полнота, ее и для тебя принес Спаситель. Поверь ему, и клетку отворит он. Смотри, она уже не заперта, и два крыла тебе Господь дает, способные взлететь над миром грешным. Живые крылья веры и надежды, любовь Христа отправит вас в полет. На место рабства брось последний взгляд, и никогда о том не пожалеешь, что над землей ты летать умеешь, что в Боге ты и счастлив, и богат.